Бог обращается к вам, говоря: «Дорогое дитя, двери возможностей широко распахнутся. Ты очистишься, и твои долги будут выплачены полностью. Приготовься к трансформации своего финансового состояния. Финансовый прорыв уже на пути к тебе». Выразите эти слова: «Если вы верите в мое обещание, я верю, что Бог усмотрит и проложит для меня путь». Вы собираетесь вступить в сезон изобилия. Поэтому больше не беспокойтесь и приготовьтесь к значительному позитивному сдвигу в вашей жизни. Если вы открыты чудесам, знайте, что Бог указывает на то, что ваша жизнь скоро изменится к лучшему. Не теряйте надежды, ведь к вам уже на пути многочисленные благословения. Чтобы заявить о своей вере в эти благословения, наберите «Аминь». Ожидайте, что сегодня произойдут хорошие события. Исцеляющие молитвы будут услышаны. Новые возможности и открывающиеся двери сигнализируют о том, что сегодняшний день будет необычным. Если вы готовы к этому, будьте открыты возможностям и верьте, что вас ждут хорошие вещи. Бог также напоминает нам: «Дорогое дитя, наступает время чудес и благословений. Ты уже преодолел невозможное. Не сдавайся». Если вы разделяете это мнение, напишите «Да». Ангел шепчет: «Не беспокойтесь о завтрашнем дне, потому что Бог уже здесь». То, что беспокоит вас сейчас, не будет иметь значения в предстоящие месяцы. Сделайте глубокий вдох и доверьте все Богу. Бог обещает: то, о чем вы молитесь и во что верите, скоро станет вашей реальностью. Приготовьтесь к переменам в своей жизни и благословениям, которые вот-вот придут на ваш путь. Если вы готовы к этой трансформации, напишите: «Боже, я готов к переменам». Молитесь за всех, кто нуждается в чуде, которое может совершить только Бог. Пусть Бог уменьшит вашу боль, переживания и страхи, заменив их хорошим здоровьем, счастьем и любовью. Поделитесь этим сообщением с другими. Бог заверяет нас: «Мое драгоценное дитя, боль прекратится, слезы прекратятся и двери откроются». Если вы верите в это, напишите «Аминь». Бог говорит: «Дитя мое, я не хочу, чтобы ты зацикливался на неправильных вещах, происходящих в твоей жизни. Вместо этого молись мне, чтобы эти проблемы пройдут и превратятся в победы с моей божественной помощью». Если вы верите в эту трансформацию, пожалуйста, поставьте лайк этому видео. Бог также уверяет, что вы следующие в очереди на чудо. Что-то хорошее вот-вот произойдет. Заявите об этом сейчас и будьте к этому готовы. Если вы готовы к благословениям в своей жизни, напишите в комментариях «Аминь». Бог заверяет нас: вы собираетесь испытать большее счастье, чем когда-либо прежде. Доверьтесь моему плану для вашей жизни и верьте, что у меня есть лучший путь для вас. Если вы готовы к этому путешествию, наберите 1111. Бог советует: доверьте мне все, и я буду идти с вами и направлять вас. Доверьтесь моему плану и поделитесь этим посланием, если верите в него. Приближается ваше время, и все, о чем вы молились, включая здоровье, богатство и внутренний мир, уже на пути к вам. Введите «Аминь», чтобы с верой потребовать и получить эти благословения. Бог повелевает: «Дитя мое, откажись от своих проблем и отдохни».
Я проложу для тебя путь, как делал это раньше. Чудеса и благословения уже в пути. Введите «Аминь», если вы готовы их получить. Бог говорит вам: «Дитя мое, проси то, чего желаешь, и верь, что получишь это, ибо это будет даровано тебе». Если вы верите в это, пожалуйста, поставьте лайк этому видео. Бог говорит: «Ищите меня, когда жизнь идет хорошо, ищите меня, когда жизнь спешит, ищите меня в каждый момент вашей жизни. Не забывайте обо мне, ибо я – начало и конец». Если вы верите в это, введите «да» в цифре 101, чтобы проявить благословения и прорывы, о которых вы молились. В заключение этого вдохновляющего послания Бог хочет поделиться некоторыми глубокими и воодушевляющими словами, которые вызовут глубокое чувство радости в вашем сердце. То, что ждет впереди, просто великолепно. Благословения, которым суждено украсить вашу жизнь, имеют колоссальное значение. Однако прежде чем мы углубимся в величие грядущего, важно подчеркнуть глубину Божьей любви к вам. В самые темные моменты вашего отчаяния, в те долгие и тяжелые ночи вы, возможно, не видели этого, но Бог был рядом. Он нежно баюкал ваше сердце, предлагая божественное утешение. И когда взошло солнце, ваш дух наполнился вновь обретенной силой. Именно в эти моменты вы начинаете осознавать свое необыкновенное предназначение и красоту своей судьбы. Богу нужно, чтобы вы поняли, насколько Он восхищается вашей стойкостью. Он находит огромную радость, наблюдая, как вы научились противостоять сетям Искусителя. Для Него вы подобны любимому ребенку, и это огромное благословение – иметь вас в Его плане. Однако важно признать, что Бог действует в соответствии со своим совершенным временем и божественной волей. Иногда в нашем стремлении к счастью мы должны позволить вещам созреть и применить мудрость. Чтобы некоторые ценные вещи действительно благословили вашу жизнь, они не могут просто появиться без усилий, как фермер, который терпеливо ждет подходящих условий. Вы должны развивать терпение, которое укрепит ваши планы и намерения. Вас ждут многочисленные благословения, но вы должны с миром носить их в своем сердце, ибо они проявятся, когда Бог повелит это. Он не позволит им прибыть без предупреждения. Вы должны быть готовы к победам, которые вас ждут. С самого начала Бог сказал вам, как сильно Он восхищается вами. И есть тайна, которая нашла отклик на протяжении веков. Лишь немногие по-настоящему стремятся понять это, в то время как другие намеренно закрывают его, потому что признание и принятие этого требует мужества и веры. Но те, кто осмеливается, живут в божественном благоволении и благословениях. Присутствие могущественного, святого и живого Бога смирения является ключевым моментом. Секрет одновременно прост и глубок. Вас неописуемо любят, эта привязанность стремится благословить вас. Давайте договоримся. Начинайте каждый день с того, что посвящаете мне свои первые мгновения. Преклоняйте колени в смирении, слушайте мой голос каждое утро, и пусть ваше сердце наполнится радостью. Замените свои жалобы мудростью моих заповедей. Питайте свою душу моими словами и любовью, и уважайте себя, так же, как я уважаю и люблю вас. Относитесь к своей семье и ко всем остальным с тем же терпением, которое я проявил к вам.
Поступив так, вы вскоре станете свидетелем чудес, которых терпеливо ждали. Я ваш Бог, ваш Отец, ваш Создатель, и я прекрасно знаю желания вашего сердца. С любовью и авторитетом я нежно прошу вас успокоить свой дух. Я уже наделяю тебя божественной силой, и жизненная сила, необходимая тебе для жизни, вернется. Вы больше не будете задерживаться в глубинах отчаяния, рыдая всю ночь. Доверьтесь мне, принесите свои страхи в мое присутствие и позвольте моим успокаивающим словам исцелить ваше раненое сердце. Пожалуйста, не уходи пока. Дай мне еще несколько минут. Дышите глубоко и оцените божественный аромат, который наполняет мое присутствие. Мое исцеление, питание, объятия и защита будут вашими постоянными спутниками, защищая вас от ловушек заблуждений. Мудрость, которую я предлагаю, убережет вас от ложных друзей, которые отказываются от моей любви, когда их желания не исполняются немедленно. Помни, я люблю тебя и хочу, чтобы ты осознал свою огромную ценность в моих глазах. Многие получили мои благословения, но лишь немногие вернулись с благодарными сердцами. Вы один из этих немногих, и я очень рад, что вы не отдалились от меня, как многие другие. Ваша непоколебимая вера и ежедневное стремление ко мне отражают уровень преданности мне, который я очень ценю. Ваша преданность говорит о многом, гораздо громче, чем любые красивые слова или лесть. Ваша любовь к моему духу и ваша преданность мне неоценимы. Вы уже поднимаетесь на сверхъестественный уровень. Я мог бы так много поделиться с вами о том, что я планирую для необычного пути, который ждет меня впереди. Ваши дела прославят мое святое имя, и каждый день я буду утолять вашу жажду водой жизни. Мои нежные слова приносят утешение и омоложение. Я продлил годы твоей жизни. Я помажу твои колени целебным маслом, укреплю твои кости и выпрямлю твою осанку. Бывает время спешить, а бывает время идти медленно. Но не бойтесь, вы услышите мой руководящий голос, особенно в моменты бури или темноты. Никогда не бойтесь теней, потому что даже в самые трудные времена мой Святой Дух будет вести вас. Вы будете двигаться смело, и мое присутствие будет сиять сквозь вас, предлагая утешение тем, кто встанет на вашем пути. Теперь у вас есть новое видение своего истинного «Я», независимо от того, что о вас говорят другие, или от любой зависти, которая может существовать вокруг вас. Ты должен знать, что ты избран. Ревность людей проистекает из их неспособности управлять своей жизнью, и их мучения значительны. Они понимают, что я с вами, веду вас к большим успехам, и они бессильны помешать вашему пути. Да, ты глина, а я горшечник. Я создал тебя своими собственными руками, ведя тебя через огонь жизни. Ваша вера закалила вас, как сталь, и подготовила вас к тому, чтобы наполниться моим Святым Духом, благословениями и целью. Независимо от проблем и невзгод, с которыми вы можете столкнуться, те, кто стремится причинить вам вред, сочтут это невыполнимой задачей. Те, кто думал, что смогут легко одолеть вас, будут поражены грозными силами, которые вас защищают. Они услышат эхо этих слов: «Я наполняю тебя силой и миром». Всемогущий Создатель Вселенной идет рядом с вами, гарантируя, что вы никогда ничего не боитесь.
Я дарую тебе непоколебимое мужество, изгоняющее застенчивость и тревогу. Привыкай к успеху, ибо моя любовь к тебе непоколебима, и никакая сила никогда не сможет разлучить тебя с ней. Настало ваше время получить от меня обильные благословения. Верьте и станьте свидетелем удивительных вещей, которые произойдут в вашей жизни. Я люблю тебя, и я всегда буду рядом с тобой. Когда вы чувствуете себя потерянным или неуверенным, приходите ко мне за помощью и мудростью. Я направлю вас в правильном направлении. В ближайшие месяцы вы испытаете благословение в своих отношениях и на своем духовном пути. Это подарки от меня, подаренные с любовью и целью. Примите и берегите их, ведь они принесут вам радость и удовлетворение. Не беспокойтесь о своих финансах, потому что я обеспечу вас. Доверьтесь мне, и я приведу вас к процветанию и изобилию. Сохраняйте веру в своем сердце, зная, что я всегда наблюдаю за вами. Доверьтесь мне, я проведу вас по пути добра и благодати. Хотя врачи, адвокаты и солдаты могут предложить временную помощь, только я могу предоставить вам вечную помощь. Может предложить вечную жизнь, всегда ищи меня, и я приведу тебя к вечной радости. Мир, поэтому мои дети молятся мне и просят моего руководства и защиты, и я здесь. Готов выслушать и ответить на твой зов. Держи меня близко к сердцу, и я буду защищать тебя от вреда, помни, что я. Ищите вечную радость и спокойствие, которые я, всемогущий, могу обеспечить. Воззови ко мне, и я направлю и прикрою тебя. Я здесь, внимательно слушаю ваши молитвы и готов ответить. Храни меня в своем сердце, и я защищу тебя от бед. Помните, я всегда с вами, направляя вас на каждом шагу. Я как любящий отец, осознающий все твои действия, понимающий твои мысли и желания сердца. Имейте в виду, именно я наделяю вас силой, мудростью и возможностями для успеха. Когда вы вкусите победу, будьте благодарны и признайте мою роль в вашей жизни. Оставайтесь рядом со мной, и я буду продолжать благословлять и направлять вас к вашей цели в жизни. Предстоящая неделя, как заявляет Иисус, принесет существенный прогресс, благословение и процветание. Поэтому не унывайте. Продолжайте верить и молиться, и я найду решение, даже если оно кажется невозможным. Я понимаю, что многие сейчас сталкиваются с трудностями. Вы можете быть обеспокоены финансами, отношениями или чувствовать себя подавленным стрессом или болью. Однако я хочу, чтобы вы знали, что я здесь ради вас. Я могу исцелить вас, обеспечить вас и принести вам мир. Если вы доверитесь мне и прислушаетесь к моему руководству, ваше путешествие будет наполнено радостью, замечательными впечатлениями и прекрасными моментами. Помните, когда наступит отчаяние, обратитесь ко мне, и я помогу вам. Я покажу тебе путь. Будьте спокойны и знайте, что я Бог. Вместе мы сможем преодолеть все. Я благословляю и дорожу тобой. Я освящаю тебя своей благосклонностью, относясь к тебе с добротой. Я поднимаю тебя и приношу тебе покой. Доверься мне как своему источнику силы и утешения. Я избавлю вашу жизнь от беспокойства, страха, недостатка или боли, наполнив ее своим миром, любовью, богатством и благословениями.
Верь в меня. Если вы верите в Бога, напишите 2. Дорогие мои дети, сегодня я здесь, чтобы поднять вам настроение. Возможно, вы столкнулись с трудностями, неудачами и разочарованиями. Возможно, вы плакали, страдали и задавались вопросом о ходе событий. Однако будьте уверены, я Бог. Божье послание для вас многообещающее. К концу этого месяца вы можете испытать избыток богатства, здоровья и процветания. Если вы верите в Бога, пожалуйста, поставьте лайк этому сообщению. Мы продолжим молиться за вас, пока вы не будете полностью благословлены во имя Иисуса. Я молюсь, чтобы все испытания и невзгоды в вашей жизни были удалены и чтобы вы обрели счастье, исцеление и процветание. Помните, что эти благословения являются результатом не вашей собственной силы, а божественной благодати вашего Небесного Отца. Доверьтесь Богу и будьте уверены, что следующее благословение вас приятно удивит. Бог услышал ваши молитвы. Сегодня Бог говорит: «Я превращу вашу боль в силу, ваши трудности в возможности». У меня есть невероятный план для вашей жизни, который принесет процветание, исцеление и избавление от проблем, с которыми вы сталкиваетесь. Вы находитесь на пороге успеха, счастья и крепкого здоровья. Я выбрал вас для получения этих благословений, которые изменят вашу жизнь в ближайшие годы. Приготовьтесь получить любовь, финансовое изобилие и хорошее здоровье. Вскоре вы станете свидетелем благословений, которые могут включать в себя неожиданную финансовую выгоду. Вы готовы? Если вы готовы и верите в Бога, напишите «Да». Псалом 29:1. «Дорогой, Господь, мы приходим к Тебе Мы выражаем нашу благодарность Божественному и ищем дальнейшего благосклонности, произнося сердечное «Аминь». Идя по пути к реализации нашей мечты, мы признаем необходимость освободиться от финансового бремени, которое нас ловит. Мы доверяем Божественному водительству, полагая, что все происходит ради нашей конечной выгоды. Чтобы подтвердить нашу веру, мы произносим число 888, символическое напоминание о нашем доверии. Согласно принципам Филиппийцам 4 часа 13 минут, мы утверждаем, что обладаем силой противостоять всем невзгодам, черпая нашу силу от Христа. Во имя почтенного Иисуса мы скрепляем нашу молитву «Аминь». Ежедневная молитва – это наш способ выразить благодарность. Мы утешаемся осознанием того, что Божественное находится в пределах досягаемости и внимательно относится к нашим молитвам. В Его присутствии мы находим спокойствие и омоложение. Мы стремимся стать ближе к Божественному каждый день, доверяя Ему наши, казалось бы, невозможные мечты. Во имя Иисуса мы возносим нашу молитву, уверенные в том, что она будет принята. Ангельские силы общаются с вами сегодня, напоминая, что потенциал – это не приобретенный навык, а скрытый внутри дар. На разных этапах вашей жизни этот потенциал будет проявляться, заметный не только вам, но и другим. Когда наступит наиболее подходящее время, когда оно будет наиболее важным, ваш потенциал проявит себя. Это момент, когда вы можете раскрыть свою истинную сущность миру. Верьте в себя и ожидайте позитивных перемен на горизонте. Прислушайтесь к своей интуиции и действуйте с энтузиазмом и благословениями.
Верьте в божественный план, разворачивающийся в вашей жизни, доверьтесь себе и подтвердите свою веру словами «Да, я верю». Божественное уверяет нас, что даже если мы чувствуем себя в центре конфликта, нам следует сохранять надежду. Нас заверяют, что мы не одиноки в своей борьбе. Победа обещана, и мы с благодарностью признаем эту любовь и аминь. Иоанна 15:7 подтверждает наше обязательство оставаться во Христе и позволять Его учениям формировать наши желания. Мы верим, что наши молитвы будут услышаны в соответствии с Его волей, и эту веру мы подтверждаем аминь. Божьи обещания процветающей романтической жизни, наполненной обновленной энергией и любовью, подтверждается сердечным «да». Мы приближаемся к Божественному со своим бременем, признавая, что иногда наше внешнее благополучие маскирует наше внутреннее смятение. Мы ищем божественную силу, чтобы выдержать жизненные бури, выражая принятие этой поддержки с аминь. Иов 37:10 укрепляет нашу веру в силу Божьего дыхания, способного заморозить воды и превратить их в твердый лед. Мы интерпретируем это как знак того, что наши молитвы получают ответ. Мы приветствуем вмешательство Вселенной в нашу ситуацию, открывающее период безграничных благословений. Готовясь к новому сезону изобилия, мы подтверждаем «да». Мы обращаемся к священным писаниям как к руководству, которое поможет нам расставить приоритеты в чтении Библии. Мы просим Бога направить наши действия через Его Слово, очистить нас своей истиной и подготовить нас для всякого благородного начинания. Мы посвящаем себя изучению и соблюдению Его учения, подтверждая это обязательство. Аминь. 2 Тимофею 3:16-17 подчеркивает значение священных писаний для нашего духовного роста, стойкости и надежды. Мы обязуемся использовать его для учения, обличения, исправления и наставления в праведности, подтверждая это обязательство. Аминь. Мы верим, что Бог проведет нас через все испытания, горести и обстоятельства. Мы признаем Его как наш источник силы, утешения и мира, предпочитая доверять Ему во всех ситуациях, подтверждая это. Аминь. В Бытии 12:2 мы видим, как мы получаем Божье обещание благословить нас и прославить наше имя, чтобы мы могли быть благословением для других. Мы подтверждаем это с аминь. Господь обещает победить наших противников и облегчить лишения, болезни, безвременную смерть из нашей жизни. Мы подтверждаем нашу веру. Аминь. В утренней молитве мы приносим Иисусу все наши молитвы, дела, радости и страдания дня. Мы присоединяемся ко всем верующим в молитве о спасении душ, единстве христиан, благодати покаяния, исполнении намерений Святейшего Отца. Мы стремимся превратить нашу повседневную жизнь в молитву, полагаясь на неизменную любовь и верность Бога, как сказано в Священных Писаниях. Несмотря на брошенные нам недобрые слова, мы клянемся ответить благословениями, будучи уверенными в Божьем обещании благословить нас в ответ. Послание Божественного сегодня к вам заключается в том, что ваши бури и невзгоды прекратятся, открыв путь к следующей главе вашей жизни. Доверьтесь Божественному, ибо оно благословит вас миром и свободой, наполнив вашу жизнь изобилием и процветанием. Вы найдете причины смеяться и жить в мире, зная, что Божественное сопровождает вас на каждом этапе пути. Твой шторм закончился, и наступил новый день.
С этого момента вы будете уверенно идти к божественным благословениям, ведущим к миру и радости. Ваш разум останется незатуманенным, поскольку Божественное займет центр ваших мыслей, наполняя вас вечным чувством безмятежности. Ваши слезы превратятся в радость, а моменты тоски уступят место счастью. Божественные обещания непоколебимы и гарантированно исполняются. Его любовь к вам не знает границ, и вы будете окружены нежностью. Божественное благословит ваше жилище, проливая дождь благословений, чтобы питать ваше поле, вашу учебу, ваше обеспечение, ваше предпринимательство, вашу работу и каждый аспект вашей жизни. Это позволит вам и вашей семье пожинать плоды вашего тяжелого труда и наслаждаться ими с благодарностью и смирением. Божество внимательно выслушало ваши просьбы, ваши слова обожания, а также ваши жалобы и стенания в ваших молитвах. Его трогают выражения благодарности среди скорбей. Несмотря на то, что вы столкнулись со многими проблемами и тревожными процессами, вы остались верны. Приятно видеть, как верующие поднимают руки среди изнурительных испытаний, чтобы выразить свою любовь к Божественному. С благодарностью мы признаем полученную нами защиту и благословение. Произносите эти слова с убежденностью, ибо я способен ощутить силу вашей преданности. Ваша вера отражается в каждом ударе сердца, а ваше рвение отражается в страсти вашего голоса. Заверьте меня в своей любви и вере в меня. Это те утверждения, которые я ищу. Я чувствую правдивость твоих слов, искренность твоих намерений и признательность твоего сердца. Не сдавайтесь, ибо ваш триумф не за горами. Вам не придется ни о чем просить, поскольку вы вознесли молитвы и приложили усилия, в то время как другие предпочли отдохнуть. Вы плакали, когда другие праздновали. Сейчас настал момент пожинать плоды вашей веры и благодарности. Небесные врата открываются, готовые наполнить вашу жизнь счастьем. Всегда помните, что моя милость окутывает вас, моя любовь убаюкивает вас, и мое непоколебимое желание благословить вас сохраняется. Я вездесущ, предлагая вам утешение, когда вас угрожает отчаяние и изоляция. Я никогда не оставлю тебя. Я был с тобой в прошлом, я здесь в настоящем и обещаю быть с тобой вечность. Не падайте духом, и если снова нависнут темные тучи, воззови ко мне, и я одолжу тебе свою помощь. Никогда не обманывайтесь грубой ложью ваших врагов, потому что вы очень цените меня. Я постоянно направлял и защищал вас, очищая ваш путь от противников. Не бойтесь своих противников, ибо я буду рядом с вами, помогая вам победить их. Они отступят, когда увидят мою силу внутри вас. Ты испытал, как кажущееся невозможным может превратиться в реальность благодаря твоей решимости удержать меня. Помните, только я могу остановить ваш прогресс, и я предопределил вашу судьбу. Я желаю, чтобы вы росли духовно и унаследовали все благословения, которые я приготовил для вас. Ты мой заветный сын, воин, и я горжусь тем, что называю тебя своим ребенком. Пусть ваши заботы прекратятся, я послал своих ангелов охранять тебя, и ты будешь жить в гармонии. Вы будете процветать до такой степени, что будете прыгать от радости от благословений, которые я приготовил для вас. Оставайся смиренным и скромным, ибо я дарую тебе еще больше благословений.
Пришло время оставить позади прошлые проступки и злоупотребления. Никогда не теряй веру, сосредоточь свое внимание на грандиозных планах, которые у меня есть для тебя. Я твой Божественный Отец, Создатель всех видимых и невидимых сущностей, и я обещаю всегда быть с тобой. Я люблю тебя. Аминь. Бог ведет нас в период изобилия и советует нам перестать беспокоиться, поскольку наши ангелы-хранители защитят нас. Мы готовы к самому большому возвращению и подтверждаем это громким «да». Вот 5 важных аспектов, которые следует помнить. Во-первых, верьте в Бога. Во-вторых, все встанет на свои места. В-третьих, Бог даст силы и счастье. В-четвертых, исцеление уже близко. И в-пятых, сосредоточьтесь на Боге, а не на суматохе. Мы подтверждаем эти истины с аминь, как сказано в Евреям 10 часов 36 минут. Мы обязуемся проявлять терпение в исполнении воли Бога и выполнении Его обещаний. Мы доверяем Его времени и говорим «Аминь». Вселенная собирается сделать для нас что-то необычное, и мы открыты для возможностей и благословений, которые появятся на нашем пути. Мы подтверждаем номером 1414: «Обнови мой разум, исцели меня от ран моего прошлого. Я люблю тебя и нуждаюсь в тебе. Покрой меня, мою семью, моих друзей и мои жизненные проекты своей драгоценной и святой кровью. Даруй мне свое видение, Господи. Благослови и защити всех, кто ищет Тебя, нуждается в Тебе и верит в Тебя. Я благодарен за крышу над головой, кровать для сна, еду на моем столе и обувь на ногах. Прости меня, если я постоянно начинаю жаловаться и забываю свои обильные благословения. Аминь. Благодарю Тебя, Боже. Бог сообщает вам сегодня, что чудо, которого вы ожидали, уже не за горами. Если вы сохраните непоколебимую веру, если вы устраните все сомнения, вы сможете сдвинуть горы или даже приказать им прыгнуть в море. Эти слова перекликаются с книгой Матфея 21 час 21 минута. Это день вашего чуда. Божественные ответы ждут, чтобы их активировали благодаря вашей непоколебимой вере. Бог ищет своих детей, которые верят в Него не просто как в существование, но и как в действующую силу в их жизни. Он побуждает вас довериться Ему и поверить в Него, надеяться на Него и стать свидетелем удивительной силы веры. Помните урок, который преподал Бог о последовательности действия веры, даже с верой, крошечной, как горчичное зерно. Вы можете приказать горе сдвинуться, и она подчинится. Для вас нет ничего невозможного. Поэтому не стойте перед лицом своих проблем, а вместо этого посмотрите на небо и попросите Бога сдвинуть их с места. Имейте веру и верьте, что, когда вы прикажете горе сдвинуться, она сдвинется. Вы способны, потому что вы – Дитя Божие и существуете в полноте веры. Так зачем откладывать разговор с горой? Сегодня идеальный день, чтобы вызвать на свет вещи, которых еще нет, как если бы они были реальными. Это день, когда можно ходить по воде, как говорит Бог. Сделайте шаг, не стесняйтесь. Ты не один, Бог обеспечивает вам твердую опору. Он – Бог невозможного, сотрудничающий с вами для свершения великих дел. Когда вы делаете обычное дело, Он наполняет его своей силой, делая его необычным. Каждое утро, глядя на свое отражение,
вы становитесь свидетелем первого чуда дня своего существования. Празднуйте это продолжающееся чудо внутри вас. Вы живое свидетельство могущества Божьего. Есть ли что-нибудь слишком трудное для Бога? Ответ – решительное нет. Просто исследуйте сложный, гармоничный баланс систем вашего организма. Они являются свидетельством чуда и красоты жизни. Иисус подарил нам жизнь с избытком, победив непобедимого на Голгофском кресте. Мы окутаны Его благодатью и удостоены чести быть свидетелями Его величия во всей Его славе. Бог – Бог чудес, как видно из самого начала Библии. Он говорит, и творение возникает. Его пути неисповедимы, Его сила безгранична. Бог выделил нас, наделив дарами и способностями в полной мере наслаждаться Его творением. Он создал нас по своему образу с огромной любовью и заботой. Молясь сегодня, вспомните о чуде, которого вы ждали. Имейте веру и будьте спокойны, зная, что это произойдет согласно Божьему плану и плану. Молитесь с непоколебимой верой, рассеивая сомнения и провозглашая невозможное возможным. Помните, Бог – ваш свет, ваше спасение и крепость вашей жизни. Страх не имеет над вами власти. Извинитесь перед Богом за любые сомнения или жалобы и ищите Его прощения. Доверьтесь Его идеальному выбору времени. Пока вы ждете, поклоняйтесь Ему и почитайте Его как живое свидетельство Его любви. Во имя Иисуса мы молимся, чтобы эти чудеса проявились. Аминь. Бог говорит: «Я слышу ваши молитвы». Верьте в силу своих слов. Не позволяйте беспокойству овладеть вами, заставляя вас чувствовать, будто ваши искренние молитвы заперты под недостижимым потолком. Ваши молитвы никогда не будут тщетными. С самого начала я всегда был внимателен к вашим просьбам. Я продолжаю слушать, даже когда твоя боль порождает душераздирающие крики. Ты никогда не обижаешь меня, скорее, я тронут смирением вашего голоса и глубиной вашей преданности. Пожалуйста, поговорите со мной. Я хочу услышать ваши мысли. Сегодня новый день, и не случайно вы встретили эти слова именно тогда, когда они были вам нужны больше всего. Вы уже несколько дней чувствовали желание соединиться со мной, и сегодня вы подготовили свое сердце, чтобы выслушать и возобновить наш завет. Поделитесь со мной своими надеждами, мечтами, потребностями, планами, разочарованиями и сомнениями. Я твой друг и понимаю твое стремление к миру и утешению среди невзгод и жестокости. Я подарю тебе силу и спокойствие, которые ты ищешь. Благодаря моим словам вы обретете мир в своем сердце и устойчивость перед лицом невзгод. Когда ты слаб, ты найдешь силу, а когда ты утомлен, ты не будешь бояться. Держитесь моего обещания, потому что я всегда с вами. Страх никогда не должен лишать вас ваших благословений. Я благословляю вас из любви и божественного благоволения. Ты мне дорог, дорожишь вечно. Моя любовь к тебе непоколебима и вечна, а она невосприимчива к зыбучим пескам времени. Доверьтесь мне, и из вашего существа потекут живительные реки. Доверьтесь мне, и вы обретете смелость, дух и силу, чтобы одолеть силы врага. Я никогда не оставлю тебя.
Если вы верите, что ваши грехи прощены, готовы отпустить свое прошлое и принять любовь вечного, всемогущего Бога, все обещания моего слова станут для вас реальностью. Сегодняшний день уникален. Это день жизни и победы, который вы никогда не забудете. Готовьтесь к предстоящим испытаниям, доверяя мне, и я покажу вам, что моя цель для вас верна. Приготовьтесь к рассвету нового сверхъестественного сезона. Помните, я всегда слышу вас и всегда с вами. Перед лицом невзгод вы остаетесь непобежденным, упорно и мужественно сражаясь. Вы сделали выбор верить в данные мною обещания, что наполняет вас божественной силой и сверхъестественной способностью выздоравливать. Вы непобедимы, никто и ничто не сможет вас одолеть. Настойчивые атаки врага оказываются тщетными, поскольку я защищаю вас своей всемогущей рукой, охраняю вас своим сияющим клинком и гарантирую ваш триумф своим словом. Взгляни в отражение моих могущественных обещаний и всегда помни, ты для меня безмерно ценен. Самая острая борьба часто бушует внутри ваших собственных эмоций, приводя вас в замешательство. Не позволяйте своим чувствам руководить вами. Не поддавайтесь тому, что видите, не позволяйте плохим новостям или негативным обстоятельствам сломить вас. Я всегда держу ситуацию под контролем, трансформируя эти ситуации на благо тех, кого люблю, и вы среди избранных. Омытый моей кровью, наполненный моим духом, ты наделен силой победить. Когда ты полностью обнимаешь меня с любовью и ищешь убежище в моем присутствии, ты можешь с уверенностью знать, что даже твои ошибки в конечном итоге пойдут тебе на пользу. Ваши страдания прекратятся, ваша семья будет процветать, и с каждым днем вы будете продолжать приближаться к своим давним мечтам и планам, которые я разработал для вас. Бывают моменты, когда наступает утомление, особенно когда препятствия затуманивают ваше зрение и загораживают ваш путь. Однако утешайтесь осознанием того, что я здесь, чтобы направлять вас даже в самые мрачные времена. Моя любовь к тебе, как к любящему отцу, непоколебима, и я никогда тебя не оставлю. Подтвердите свою веру в меня, и вы всегда найдете безопасность и покой в моих объятиях. Божественный план уже приведен в действие. Еще до сотворения мира у вас была цель. Вы были избраны во Христе, чтобы быть чистыми и безупречными в Его глазах. Мужайтесь того факта, что то, что Бог предназначил для вас, принадлежит только вам. Радуйтесь, ибо скоро придет ваш час, и вы ничего не упустите. В этот самый момент вам даруется новая энергия и обновленный импульс. Вы подниметесь в силе и войдете в благословение Господа. Подлинное смирение и благоговение перед Господом принесут вам богатство, уважение и долгую жизнь. Глубоко любите тех людей, которых Бог поместил в вашу жизнь. Как христиане, мы признаем свои несовершенства, но глубоко благодарны за вашу безграничную любовь и милосердие. Не анализируйте слишком много. Если на то будет воля Божия, то это сбудется. Если нет, поверьте, что у Него есть еще лучший план. Сохраняйте надежду. Когда кажется, что все потеряно, Бог посылает чудо. Если вы верите в безграничную силу Бога, подтвердите это. У Него есть план, и радуйтесь, когда благословения, стучавшиеся в вашу дверь, наконец-то придут. Будьте уверены, многое
изменится к лучшему. Пусть мои обещания займут ваши мысли и обеспечат исцеление, когда возникнут трудности. Перед лицом невзгод помни, что я люблю тебя и никогда не оставлю тебя. Подумай о моей божественной любви, чтобы вернуть себе спокойствие. После всей любви, которую я излил на тебя, как я мог бросить тебя? Ты невероятно важен для меня. В трудные времена враг попытается сломить вас и ввергнуть в отчаяние. Однако в глубине души вы должны понимать, что вы не одиноки и не беззащитны. Вы имеете для меня неизмеримую ценность. Ты мой любимый ребенок, и я повторяю это, чтобы ты никогда не забывал. Помните мои вечные обещания, которые хорошие, настоящие, сильные и правдивые. Моя приверженность вечна, и я здесь каждый день, чтобы воодушевить вас своим авторитетным голосом, побуждая вас подняться и попробовать еще раз. Только твои враги хотят видеть тебя побежденным, но я хочу, чтобы ты поднялся, потому что стоять прямо – вот где моя сила действительно сияет. Вы можете почувствовать. Подумайте об уверенности, которая пронизывает ваше сознание и дает утешение в трудные времена. Столкнувшись с невзгодами, помни, что моя привязанность к тебе непоколебима, и я никогда не оставлю тебя. Вспомни мою божественную любовь, чтобы вернуть себе спокойствие. После всей любви, которую я тебе оказал, непостижимо думать, что я могу тебя бросить. Ты занимаешь значительное место в моем сердце. В моменты борьбы враги будут пытаться подорвать ваш дух, подталкивая вас к отчаянию. Несмотря на это, очень важно глубоко внутри себя осознать, что вы не одиноки и не беззащитны. Вы обладаете огромной ценностью для меня. Ты мое любимое детище, и я повторяю это, чтобы ты никогда не забывал. Помните мои вечные обещания, которые являются доброжелательными, искренними, действенными и правдивыми. Мое обещание вечно, и я присутствую каждый день, чтобы воодушевить вас своим авторитетным тоном, мотивируя вас встать и попытаться еще раз. Только твои противники желают увидеть твое падение, но я жажду увидеть, как ты выпрямишься, потому что именно здесь моя сила по-настоящему сияет. Вы можете чувствовать страх и сомнения, но то, как вы смотрите на жизнь, вот что действительно имеет значение. Покажите свою веру, и пусть ваши шаги будут твердыми. Не позволяйте подобию поражения задержаться в вашем взгляде ни на мгновение. Именно за закрытыми дверями ваших личных покоев мы начнем битву с вашими врагами. Тем не менее, публично вы пожните свою победу и триумф, плоды своих неустанных молитв и непоколебимой решимости. Вы должны настойчиво молиться, продолжать сопротивляться врагу и неустанно преследовать свои заветные мечты. Я обещаю даровать тебе победу в подходящий для меня момент. Я сбросю с тебя одежды позора, несправедливо наложенного на тебя, и украшу тебя в царском одеянии перед теми, кто когда-то насмехался над тобой. Ваши мечты имеют огромное значение, и вы никогда не должны отказываться от них. Сдаться не вариант, потому что если вы это сделаете, ваши мечты могут быть унаследованы другим, у кого хватит смелости сражаться за них. Если хочешь наполниться силой духа, всегда держи мои слова перед глазами. Запечатлейте мои указы в своем сердце, ибо я дороже золота. Вы должны терпеть, продолжать бороться и непрестанно молиться. Вступайте в беспощадную битву с врагом день и ночь без отдыха.
В свое время я лично короную тебя и провозглашу: молодец, мой верный слуга, который остается стойким среди борьбы и боли. У тебя хватит смелости служить мне, не оправдываясь. Даже во времена нужды вы никогда не переставали сражаться и не падали духом среди испытаний и сомнений. Сегодня ты поднялся, поумнел и стал сильнее. Вы извлекли уроки из своих ошибок и не повторите их. Входите сейчас и празднуйте свою победу в радости вашего Бога. Ты был верен в малом, но я дарую тебе большие благословения. Аминь. Божье послание простое, но глубокое. Проявляйте привязанность ко всем, к своей семье, друзьям, незнакомцам и бездомным, так же, как я проявляю привязанность к вам. Моя цель для твоей жизни существовала еще до того, как ты создал свои собственные планы. Иногда ваши планы могут потерпеть неудачу, но моя цель может увенчаться успехом. Не стесняйтесь обращаться ко мне за советом и помощью. Я здесь за тебя, а не против тебя. Я предложил искупление через Иисуса и прощение, принимая ваши ошибки с состраданием и любовью. Избегайте разрушительного влияния таких вещей, как порнография, которая создает разделение между нами, вызывая чувство вины и стыда. Обратитесь ко мне за помощью, ведь я искренне забочусь о вас. Давайте помолимся за благополучие и безопасность наших близких под божественной защитой. Поверь, что я никогда тебя не подведу и не брошу. Не бойся и не расстраивайся, ведь я всегда с тобой. Помните, хорошая репутация дороже богатства. Продолжайте в том же духе, у вас это есть, и я здесь, чтобы поддержать вас. Ваша жизнь будет наполнена благословениями. Доверьте свои заботы мне, и я о них позабочусь. Верьте, что на вашем пути придут неожиданные благословения. Поверьте, вы влюбитесь в красоту неопределенности жизни, в которой чудеса случаются тогда, когда вы меньше всего их ожидаете. Отдайтесь неизведанному и позвольте Вселенной творить чудеса. Выразите благодарность за то, где вы находитесь, зная, что все получится. Я всегда на вашей стороне, гарантируя, что вы одержите победу в нужный момент. Наслаждайтесь чудесными событиями, которые происходят, когда вы доверяете и отдаетесь неизвестному. Молитесь и слушайте, и вы увидите результаты. Выразите свою благодарность, зная, что я всегда рядом с вами. Молитесь за ваши отношения. Стремитесь любить, уважать и демонстрировать смирение, терпение и доброту к другим. Поддерживайте мир, благословляйте тех, кто обидел вас, а также воодушевляйте и укрепляйте других. Будьте скромными, внимательными и в мире со всеми. Никогда не недооценивайте силу своих молитв. Люби меня всем своим сердцем, душой и силой и ожидай удивительных событий, происходящих в твоей жизни. Знайте, что ваши молитвы услышаны и чудеса уже в пути. Верьте, что ваше здоровье улучшится, что вы превзойдете ожидания и что ваши желания исполнятся. Действуйте и говорите так, как будто ваши мечты сбываются, и ходите верой, а не видением. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, не забудьте нажать кнопку «Нравится» и подписаться, чтобы получать больше вдохновляющего контента. Ваша поддержка значит для нас мир.
Также не забудьте включить уведомления, чтобы не пропустить обновления. Не стесняйтесь оставлять свои мысли и предложения в комментариях ниже. До следующего раза сохраняйте вдохновение, сохраняйте любопытство и продолжайте исследовать. Увидимся в следующем видео.